Всем привет, дорогие друзья! Приглашаю вас сегодня на блины, на тещины блины. Здесь одни с капустой, вторые с горохом, музыкальненькие немножко. Заранее извиняюсь, возможно, будут посторонние звуки. Сегодня соседи с утра начали делать ремонт. Как ни странно, очень люблю под это просыпаться, особенно в 8 утра. Поэтому заранее извиняюсь. Огромное выражаю всем спасибо за поддержку, за советы, за то, что вы не оставили, так сказать, мою ситуацию равнодушной. Ну, в общем, ставим лайки, подписываемся. Давайте начинать. Всем приятного аппетита. Хорошего всем дня. Запах кофе, конечно, дурманит. Особенно на турочке. Буду есть на эту сторону. Поэтому маленькая еще ранка там осталась. Это с горохом. Хорошо прям идет. С горохом. Что-то они все с горохом. Теща подсуетила.
А это с капустой. Видно? Ама-няма. Отлично. Это даже вкуснее. Горячий. Как всегда. То, что вкуснее, того меньше. Почему-то. Тоже с капустой. Надеюсь, видно. Мне было очень вкусно. Спасибо большое за вашу компанию. Блины быстро закончились. Блины вкусные, с капустой вкуснее. Очень рекомендую. Надеюсь, у вас нет таких же соседей. Если есть, поведайте мне, пожалуйста, в комментариях. Спасибо еще раз большое за просмотр. Всем хорошего дня. Всем пока.